себе. Кто приехал? Колесо спустить можно. Карбуратора.
Давай колесо! Колесо! Спусти, спусти! Проволока намоталась какая-то. Сильно колесо накачанное. Это ловушки зимние. Раз, два, три! Взял с собой рыбки. Поддержать парней. Ты шелук позарастал. Не так все просто. Он вырывается из-под меня. Очень мощно. Эта локация себя еще покажет. То ездили тут-то. По сухому ездили, неинтересно. Админа на заднюю звездочку другую ставит, чтобы выехать. Як у двохтактника на 52 часа где-то.